А сегодня авария на Фукусиме возвращает нас как бы в те далекие времена, которые случились с Чернобыльской. K and in the light as a gesture of humanity, I would like to thank all three national societies, Ukraine Red Cross, Belarus Red Cross and Russian Federation, who succeeded to fundraise for the affected people in Japan who were directly infected from, from this catastrophe. и Российский Красный Крест, за сбор тех средств, которые пошли на, в, помощь, э, в помощь населению Японии. Через С первых крест. дней Чернобыльской катастрофы общество Красного Креста принимало самое непосредственное участие в э, оказании помощи людям, которые пострадали в, в результате этой трагедии. Активисты Красного Креста, волонтеры Красного Креста принимали участие в эвакуации населения, расселении населения и особенно в размещении женщин, матерей, беременных женщин в санаториях, пионер-лагерях и оказывали им и материальную, и гуманитарную помощь, и социально-психологическую психологическую поддержку. В 1986 году за счет средств Красного Креста Украины 100 тысяч эвакуированных получили помощь, денежную помощь. Каждый получил 100 рублей, это в эквиваленте, скажем, в американских долларах, ну где-то порядка 15-16 миллионов американских долларов. Красный Крест закупил медицинское оборудование на сумму 3 миллиона долларов для радиационного центра, научно-исследовательского радиационного центра и лечебных учреждений Житомирской области. Это лечебно-диагностической аппаратуры. Более трех тысяч детей украинских в 1986-1987-1988 году были направлены и приняты нашими братьями, я имею в виду, обществами Красного Креста на оздоровление. Это общество Красного Креста Германии, Италии, Испании, Болгарии, Чехии, Словакии. Литвы, Польши, Югославии, Турции, Венгрии и Португалии. И учитывая, что у нас не получалось одна серьезная, серьезный момент, это Советский Красный Крест не хотел обращаться за гуманитарной помощью Международной Федерации. Ну, мотивировали тем, что Коммунистическая партия Советского Союза руководство запрещает. И, мол, мы никогда не обращались за гуманитарной помощью. Только мы оказывали, но не обращались. И тогда, в 1987 году, в конце 1986 -го года, Украинским Красным Крестом была принята обсуждена на президиуме, принята программа Украинского Красного Креста оказания помощи населению. Каждая областная организация Красного Креста, не пострадавшая, образно говоря, была закреплена за каждым радиационно загрязненным районом Житомирской, Киевской и других областей, оказывая в особенности это гуманитарной помощи. В основном это были продукты, продукты питания. За это время было направлено работниками и волонтерами Красного христа более трех тысяч тонн продуктов питания для населения этих областей. Ну и с помощью и Советского Красного христа было дополнительно в этих областях обеспечено дополнительно должностей на, дано порядка 160 или 170 должностей патронажных сестер для оказания помощи населению большую работу сыграли роль организованной нами агитационно-пропагандистские бригады это в автомобиль в автомобиле выезжали как работники Красного Христа волонтеры Красного Средства, представители средств массовой информации, инфекционисты, врачи-невропатологи и целый ряд других специалистов, которые проводили и работу по разъяснению населения, и целый ряд других вопросов. Значит, ну вы знаете, что многие вопросы связанные с Чернобыльской катастрофой, долго замалчивались. И объективная информация не поступала в, так сказать, для населения. Красный Крест, получив дозиметры от финляндского, финского Красного Креста, подготовил волонтеров и работники Красного Креста, проводили с участием, с привлечением общественности населенных пунктов и давали объективную оценку, какая есть с уровнем загрязнения в населенных пунктах практически во всех областях.